Всем привет, с вами Андрей Сонар. Данное короткое видео будет, скорее всего, интересно только владельцам велосипеда Стрида, потому что именно у Стриды есть одна проблемка, которая проявляется в самом начале эксплуатации и которую следует устранить. А проблемка эта заключается в том, что спустя примерно 2-3 недели после начала эксплуатации Стрида начинает поскрипывать ритмично при педалировании. Причем откуда идет звук, сразу-то и непонятно, потому что он идет как будто отовсюду. Оказалось, это вообще повальная эпидемия, у всех этот скрип проявляется, и я стал выяснять, откуда он вообще берется. В обсуждениях сразу грешат на несколько мест, но обычно сходятся к тому, что проблема находится вот тут. А конкретно вот эта кольцевая пружина, это не шайба, а пружина. Эта пружина служит для того, чтобы поддавливать эту часть рамы к этой, чтобы не было здесь люфтов. Эта тарельчатая пружина имеет немножко конусную форму, соответственно, ее вот тот вот внутренний край, он острый, и своей гранью он начинает помаленьку протирать алюминий рамы, вызывая скрипы. И вот видите, черный цвет. Это уже как раз черное, это не просто смазка, это именно стертый алюминий. Когда-нибудь эта шайба раму насквозь прогрызет. Но все же я не был уверен в том, где находится источник скрипа, поэтому я взял ВДшку и начал аккуратно пробрызгивать все потенциально проблемные места. И как только я брызнул туда, попробовал, скрип исчез. Значит, это точно тут. Какой есть метод решения? Под вот эту тарельчатую пружину подложить стальную шайбу подходящего диаметра, так, чтобы диаметр шайбы был больше, чем диаметр пружины. Диаметр пружины 25 мм. А вот этих шайбочек 30 мм, это шайбочки из нержавейки. Купил две шайбы, одна под отверстие М8, другая под М10. Посмотрю, какая лучше подойдет. Там внутри может быть какая-то втулка, а не просто болтик под М8. Посмотрим по ходу пьесы. Я никогда еще эту часть не разбирал. Инструкции в интернете достаточно скудные. Ну, начнем, пожалуй. Болтик оказался коротеньким. Тут находится шайбочка. Вот тарельчатая пружина. Видно, что ее краешек действительно весьма острый. Вот смотрите, как все серьезно. Велосипед еще 2 месяцев не эксплуатируется, а здесь уже нарезано довольно глубокая, как минимум в 1/3 миллиметра, канавка в алюминии. И все это черное, это как раз уже все, стертый алюминий. Тут видна втулка, так что 8 сюда явно не подойдет. И скорее всего не подойдет. Да, не подошла и 10, сюда идеально будет 12-я шайба с внутренним диаметром под М12. 12,4. Обычно шайба М12 имеет как раз внутренний 12,6, так что подойдет идеально. А мне сейчас придется растачивать эту шайбу, сверла подходящего у меня нет, поэтому буду дремелем выбирать. Заводские шайбы тоже имеют достаточно острые кромки, даже немножко загнутые, поэтому неплохим вариантом является еще дополнительная обработка наждачной бумагой. Вот, теперь шайбочка идеально гладкая. Кстати, тарельчатую пружину тоже можно немножко шлифануть, чтобы не было острого края. Но совсем чуть-чуть, без фанатизма. Итак, вот наша готовая шайбочка. Стала идеально. Перед установкой шайбы нанесу немножко консистентной автомобильной смазки. Поверхность шайбы, которая теперь будет контактировать с тарельчатой пружиной, тоже немножко обработаю смазкой. И по инструкции этот болтик нужно затянуть с усилием примерно 18-20 ньютон-метров с использованием синего фиксатора резьбы. О, готово. Теперь надо пару часов подождать, пока фиксатор резьбы встанет, и можно эксплуатировать велосипед. Я был очень неприятно удивлен тем, что тарельчатая пружина нанесла такой ущерб раме за такое короткое время. И считаю, что в избежании таких же повреждений
любому стридоводу нужно выполнить вот эти самые профилактические действия. С вами был Андрей Сонар. Всем пока.